То, что вы сейчас видите, это не пол. Как бы странно это ни звучало, это наоборот потолок. Натяжной потолок. В 21 веке этот формат потолков есть практически в каждой квартире. Все привыкли видеть этот потолок сверху в статичном состоянии, но сейчас я вам покажу что-то невероятное. Как будет выглядеть мое лицо, если я упрусь в потолок? Короче, вы сейчас увидите, что я имею в виду. Крепота. Короче, с натяжным потолком мы сегодня проведем несколько разных интересных экспериментов. Основной из них это будет наполнить потолок водой. Наверняка каждый из вас видел такую картину в жизни, или может быть в интернете какие-то картинки видели. Кого-то начали топить соседи, и из-за этого натяжной потолок начал набирать в себя воду. И в итоге образовалась вот такая вот шишка водяная. Самое главное то, что потолок очень-очень прочный, он не лопается. То есть он просто растягивается вот так, почти что доставая до пола, и не лопается. А вот у нас возник вопрос. Никто никогда целесообразно не делал так, чтобы эта штука лопнула, потому что можно затопить соседей снизу, потом у них образуется такая шишка, и так до первого этажа. Вот, но у нас есть такая возможность посмотреть, до какого состояния может раздуться эта шишка, и в какой момент она все-таки лопнет, и вообще лопнет ли она или нет. Короче, что будет происходить, мы это узнаем в ходе нашего очередного эксперимента. И для этого эксперимента мы подготовили целых 2 вот таких вот, что это? Водовоза, да. 4000 литров в 2 штуках. То есть гипотетически мы можем там заполнить 8 тонн. 8000 литров. Но мне почему-то кажется, что это невозможно. Ну, мне кажется, это будет как в мультике, знаешь, он заполнится полностью вот так. Да. Как бассейн. Если смотреть на него просто как на потолок, ну типа, я не знаю, выглядит так, как будто он много не выйдет. Как Вот грамм как 400. Как будто ощущение, что, знаешь, просто за человек встанет, и он все такой. Потолок может быть выдержать, 1 тонна. Но в любом случае мы не узнаем до тех пор, пока не проверим. Я думаю, нет людей, наверное, адекватных, которые когда-либо это проверяли. Мы сможем отслеживать уровень воды, который мы загрузили, вот такого вот мерного стаканчика, который... Мерная бочка. Здесь, видите, уровень воды вот такой. И здесь написано, сколько здесь тонн. Что, я предлагаю не медлить и прям сразу же потихонечку начать его заполнять, да? Да что потихонечку, поехали. сразу бахтай. Давай, держи. Ну что, ребят, все готовы? Смотри, по чуть-чуть. Это будет очень интересный бассейн. Смотрите, лужа на потолке. Блин, как это красиво. Когда вы упали под текстуру мира, в принципе, и такие там под асфальтом. Блин, это происходит очень быстро. Можно я потрогаю, пожалуйста? Я очень сильно... О! Жесть! Блин, она... Вы осознаете, она уже нормально так выгнулась. Мы только начали видеоролик, ребят. Ой, я ухожу Они отсюда! могут там... Мне становится очень страшно. Короче, это происходит вот настолько быстро. Я думал, это происходит медленнее. У меня есть ощущение, что он буквально с секунды на секунду сейчас лопнет и все. Первый этап наполнения, я думаю, мы уже прошли. Типа, потолок опустился примерно на метр. То есть он был высотой примерно 2,70. Сколько здесь, типа? 2,80? А сейчас уже 1,80 м. Потолок растянулся на целый метр вниз. Воды мы туда налили почти ничего. Литров 200, потому что здесь еще вот так вот было. Не прям. И это происходит достаточно быстро. Хотя во время потопов, наверное, это происходит чуть-чуть помедленнее, потому что вода как бы течет с кранов, а не с вот такой вот штуки. Поэтому шансы исправить ситуацию, ну как бы они есть. Так, ну что, продолжаем дальше? Как вы думаете, ребята, она вообще докуда наполнится? Ну типа, сможет ли она, допустим, потолок дотянуться до арбуза там, или вот... Я думаю, Я что очень да. сильно бы хотел, чтобы Да. это произошло. Мне интересно, раздавится ли арбуз от натяжного потолка. Ну ладно, давайте продолжать. Ну а пока вода набирается в первый потолок, мы пойдем во второй и проведем там парочку других экспериментов. Первый эксперимент, который безумно хочется проверить, это походить по этому потолку, потому что он выдерживает такой огромный вес, ну и наверняка он должен выдержать вес человека. Но на всякий случай, положите под низ коробки, пожалуйста.
Макс не порвал потолок, я подготовил специально очень мягкие, очень милые тапочки. Это, кстати, Рик из мультика Рика и Морти. Я его, кстати, очень сильно обожаю. Макс, лови тапочки! Они с Рик и Морти. Ребята хорошенько постарались, дали мне крутые тапочки, на них Рик Огурчик. Из мультфильма «Рик и Морти». Это один из самых крутых мультиков, между прочим, кстати говоря. У меня тут завалялось еще кое-что другое из этого мультфильма. Это портальная пушка. К чему бы она здесь, я не совсем понимаю. Давайте проверим, как она работает. Рик и Морти как-никак. Пойдем. Давно не делал. Тинькофф настоящие фанаты Рика и Морти. И по мотивам мультфильма они сделали несколько дизайнов своих карт. И ты можешь выбрать один из них. Но это всего лишь оформление. Но что в этой карте внутри? Гараж, расскажи, пожалуйста, зрителям про карту Тинькофф Блэк. Самое главное – кэшбэк. За любые покупки возвращается 1%. За покупки по 3 выбранным вами категориям кэшбэк до 15%, а за покупки по спецпредложениям кэшбэк до 30%. Доход на остаток до 6%. Бесплатное снятие наличных в любой точке мира и бесплатные переводы денег на карты других банков. А если вы еще оформите карту по ссылочке в описании, то вы получите уникальные стикеры. И по секрету, если вы успеете оформить ее до 31 октября, то в качестве крутого бонуса вы получите бесплатное обслуживание навсегда. Прям вот пока не умрете. Так что спускайтесь под видеоролик, находите там ссылочку и оформляйте карту навсегда. Ну а я пошел в ангар. Нет, портальная жидкость закончилась. Пойду пешком. Для начала я не пойду, я просто прилягу, потому что мне кажется, чем больше площади я сейчас займу, тем меньше будет вероятность того, что я его порву. Это руки. Сюда льется вода. Так, я попробую встать на ноги. О май гад! Я стою. Кто-нибудь когда-нибудь стоял на натяжном потолке? Нет! Это похоже на батут. Так, ну чё, ребят? В принципе, человек может спокойно ходить вроде как. Короче, я предлагаю сделать еще один эксперимент. Будет очень странно, наверное, здесь принимать ванну. Кто хочет искупаться? Ребят, я готов поплавать. Так, на счет 3 начинаем. Прямо сейчас мы начнем. Диман, ты готов? А мне сразу идти туда или потом, когда наберется вода? Прям сразу. Оу! Раз, Почему-то уже страшно. 2, 3. Должна была быть теплая. Почему она холодная? Диман, просто расслабься. Ты сейчас принимаешь ванну на натяжном потолке. Ну хорошо. Мне так нравится. Так классно. Так, мне кажется, Диман, надо вылезать. Там уже достаточно много воды. Я боюсь, что если мы наберем еще больше, то он лопнет. Потому что мы пока не совсем понимаем, при каком уровне воды он лопается. Но он прям очень сильно выгнулся. Перед этим у меня есть одна интересная идея. Я слышал, что когда надуваются такие потолки, как правило, их просто берут, протыкают чем-нибудь, и вода потихонечку сбегает, и потолок восстанавливается в нормальный вид. А дырочку просто заклеивают, и все. Блин, прикольно. Это хорошая груша боксерская, можете, в принципе, дома себе такую повесить. Извините, не надо. Я все-таки пришел сюда не для этого. Возьмем иголочку. А что, если она сейчас лопнет? Так, точно так надо делать, да? Итак, что же произойдет? Сколько ты сможешь сделать? Получается, если вы проткнете свой потолок при помощи иголочки, у вас дома появится еще один кран, в котором, в принципе, вы можете прийти, помыть руки. По сути, если у вас возникла такая ситуация, ее реально очень легко решить. Вы просто прокололи аккуратно, она не взрывается, не лопается. Это не опасно, это не что-то страшное. Получается, что вы просто ставите ведрышко,
Вода так потихонечку сбегает, вы, соседи, снизу не топите, просто медленно, не паникуя, решаете проблему. Получается так, что вся вода спокойно сольется, у вас останется в потолке вот такая вот маленькая дырочка, которую можно просто чем-нибудь замазать, ну или просто так оставить. Но нам это не интересно. Нам пофигу на эту квартиру, нам хочется ее наоборот разрушить, поэтому мы все-таки попытаемся уничтожить этот потолок. Пацаны, дайте мне нож. Что, если бы вы эту же дырочку сделали при помощи ножа? Готовы? Да. Раз, два, три. Процесс пойдет гораздо быстрее. От ножа ничего страшного. Но мы здесь не просто так собрались, у меня здесь еще есть мачете. Что же произойдет, если сделать это мачете? Раз, два, три. Так, ничего страшного. Ну а теперь вы знаете о натяжных потолках чуть больше. То есть вы можете их спокойно разрезать ножом, протыкать иголочкой, и они спокойно будут стекать. Ну, главное, не делайте этого при помощи мачете. Ну а напоследок мы покажем вам замечательный, полезный лайфхак. Потолок можно еще и восстановить в обратное состояние. Так, Игорь, направляй в потолок. О, он начинает это пупыриться. Прямо сейчас он начинает вправляться обратно. Ну, это достаточно неплохо вправляется. Очень быстро. И, собственно, вот такие вот дела получается. Получается, он исправился. Так, с этой комнатой все понятно. У нас осталась вторая. Это просто нечто. Мне показывали знакомые фотографии, как это делается, но увидеть это лично, я прихожу такой домой, и у меня вот такая штука дома. Да я бы офигел просто. Если бы у меня было дома такое, я бы испугался. Я подумал, что это что-то паранормальное. Просто прикол в том, что типа у нас сверху есть свет, который светит. Обычно, когда у вас это в квартире происходит, вы не видите, какой там объем воды. Он скрыт, потому что он не просвечивается. И поэтому кажется, что все это пространство заполняется именно водой. Но нет, это выглядит точно так же. Самое страшное событие, это если стены вот так сложатся домиком, а потолок выдержит. Ну такое чувство, что вот сейчас, как будто там очень много воды. Такая вот капля, как ванна настоящая. Чтобы вы понимали... Опа, опа! Чё-то треснуло в один момент, мне стало страшно, я не буду туда подходить. Оу, иди сюда! Ё-моё! Жена обогнулась. Мне страшно теперь! Слушайте, это выглядело очень круто. Ну арбуз смыло, по крайней мере. Арбуз смыло, торт смыло, все, что было на столе, смыло. Короче, как итог... Арбуз целый? Арбуз живой. Всегда я спасаю арбуз. Мы ответили на вопрос, что произойдет с потолком, если в него будет бесконечно набираться вода. Он лопнет. Ну и самое главное, сколько же все-таки ушло литров? Так, получается здесь 3700, было 4 тонны. Получается, прежде чем потолок лопнул, мы наполнили целых 700 литров. Это почти 1 тонна. Дырка нормальная. Получается, что? На этом эксперимент подошел к концу. Чтобы ребят было видно. Всем спасибо за просмотр.
Что он тебе сделал? Всем удачи! Всем